не отыскать нигде следа. И плывет веночек вдоль ночной воды. Одиноко я стою на берегу, вижу отражение своей мечты, но найти ее на небе не могу. Не завяжу я узелок, не важно, кто не прав, кто прав, а подарю реке венок из луговых цветов и трав. И плывет веночек вдоль ночной воды.